Всем привет от старых щеблет. Вот катаюсь, хрен знает где, хрен знает зачем. Ну, потому что люблю кататься, путешествовать. Особенно это делать на ЕЖ, на планете. Ну, иногда на Юпитере. Ну, или еще на чем-нибудь. Ну, на каком-нибудь мопедке. Едем дальше. Припутешествовал сюда, здесь что-то не камильфо сидеть, кушать. Все грязное. Хотя можно помыть, конечно, место себе. Но я поеду поищу другой стол. Более, так сказать, который мне понравится. Потому что я вообще все делаю, то, что мне нравится. Амортизатор ставлю, называю его ароматизатором. Потому что мне так нравится. Что-то делаю с карбюратором и езжу на нем, и не покупаю ПВК и ПЗ, потому что мне это нравится. В общем, едем дальше, катаемся, жизнью наслаждаемся. Очень скользкая трава, просто ай-яй-яй. Дождь усиливается. Так что будем искать стол в обратном направлении. На обычной ижевской резине так не поездишь. Однозначно. Не, ну поездишь, но не поездишь. Больше полежишь, чем поедешь. Уже в нашей зоне идет дождь, куда мы возвращаемся. Вот обычно раньше я тут стантил постоянно. Заезжал сюда и подымал драндулет свой. Этот раз не исключение. Ну, вот он, стол. Будем трапезничать. Ай-яй-яй. Thank you.
Самое главное, я забыл взять ложку. Но будем есть руками. Так, есть у нас лук, черный хлеб, сало, чтоб свисало. Кстати, вот в баночке очень хороший продукт. Называется джем или варенье. Вот такое вот. Сладко-кислый джем. Забыл, из чего сделан. Из кизила. Вспомнил сразу же. Не успел забыть, уже как вспомнил. И вот у меня бутерброд с маслом. Со сливочным. Вот такой. Бутербродушка. Ну а здесь у меня кофе черный, горячий. Приятного аппетита, ребят! Сальса. Шкурки этим муравьям. Такой хлеб приятный, вкусный. И лучок. Я его сразу посолил еще дома. Просто ай-яй-яй. И, конечно же, кофе с пенкой. Очень вкусный. Кизиловое варенье или джем. Ну, это на второе. Сейчас я буду кушать сало, а второе буду уже пить кофе с бутербродом с вами. Ну а пока кушаю, полюбуюсь природой. Это плывет большое. На корову похоже. На морскую. Штанишки надо подтянуть.
штанишки, дрестунишки. Ну и теперь по газам. Топляк. А я принял за плывущего медведя бурого, даже немножко очканул. Accept it. Pump, pump.